Да, и ребята, даже я сегодня буду играть с моим другом Аликос. Аликос. Скажи, какое ты слово придумал? Ну, типа, добро пожаловать на видос. Добро пожаловать на видос, абрикос. Добро пожаловать на видос. С вами Аликос. Да. Абрикос. Аликос, да, Аликос. Что ты бьешься, блин? Ладно, я пошел собирать. Да, ребята. Это уже первая часть. О, смотри, какое большое дерево. Где? Вот, где ее ломаю. Я сразу наберу 64, то есть один стак дерева и все. Ты дурак? Что? Да ладно. Ребята, я Орет. И, ребята, кстати, у моего брата есть канал, его зовут Орет. Подписывайтесь. Да ладно, шучу, у меня нет такого канала, брат. Но он когда-нибудь будет, ребята. Не злите, что я вас обманул. Так, у меня уже одно, два. Если поставите колокольчик и пальчик вверх, тогда мы запустим, наверное, стрим. И еще. А давайте, ребята, на канале Аликоса наберем хотя бы 2 подписчика или 3. Или давайте. 26. Ну, будет нормально. Сейчас, ребята. Ты это слышал? Что? Там Джонни и Джу. О, они пришли. Черт, мне Джу заметила. Ладно, не надо. Ладно, друзья, мы просто своих друзей увидели. Да я вообще-то поставил на паузу. Один нет. Не рассказывай. Кстати, ребята, мы снимали первую часть, но у меня прям перед видосом закончилась зарядка, это жесть. Это было очень жесть, мы просто офигели. Мы прям только выживали, давайте расскажем твою историю. Мы, в общем, выживали, а тут еще ночью какие-то мобы прям... Ребята, вот мой друг Джонни. Он мелкий, если Есть целый виноград. Виноград? А мы тут снимаем с Аликосом. Кстати, у Аликоса канал есть уже. Ага, Аликоса. Сам ты Аликос. Аликос, Привет, подписчики. Да, привет. Подписывайтесь на канал Джонни. Да, привет, подписчики. Кстати, привет, Али. Ты что так долго было тебя? Мы на второй были, если ты... Мы там 5 дней будем, а отдыхать будем еще 6 дней. Вообще-то в школе выходных. Ладно. Так. А ты уже дом строишь? Нет, я дерево копаю, у меня 12. Дерево копаешь? Какой копаешь? Набирай. О, тут одно дерево лежит. Ты подобрал ее. Ты что, у меня хотел украсть? Да. Да ты уйди! Ты где? Там такое. Да ладно, все, не бей, я же... Это шутка, братан. Что меня, блин, делаешь? Я вообще-то бомж. Ты У что? меня баг. У меня зеленые глаза земли. Вот, смотри. Зеленые глаза земли. Это что такое? Не знаю, у меня зеленые глаза. Так, я уже, наверное, топор и верстак сделаю и начинаю строить дом. А давайте будем жить не отдельно. В одном доме будем. Ты в магазин идешь, ага, поверь. Это мой. Молодец. Магазин. Я в магазин иду, это мой потом. Поздравляем. Ага, я сейчас тебя убью. Что такое? Это он ржет. Пускай ржет, будет, у него в носу будет козявка. Давай мы сначала нарубим очень много дерева. А то вы не Ладно. О, вот, смотри, уже сколько у меня деревьев, 48. А у меня 48 древесины доски. Доски. А ты сейчас дом будешь строить? Сначала верстак, потом топор, потом вот дом. Ну, молодец. Во второй серии, знаете, что будем делать? Во второй серии будем охотиться на животных.
Да? Мгм. Чтобы у нас много еды было. Зарядка села. Что? Опять? Да какого? Ладно, у моего... Ребята, у меня телефон зарядкой села. Мгм. А давайте пока поиграешь в Бравл Старс, ты его будешь снимать, давай? Не надо. Астонга Ту бар, не бар. Итак, так, играй в Бравл Старс или выживание Майнкрафт играй. Не, я лучше сознаю. А это ты видос выложишь на YouTube, да? Не знаю, ну, думаю, что нет. Да давай выложишь. Да выложу. Это с первой- Ребята, я сейчас... Подождите немножко. Да, он сейчас будет выживать и делать там что-то. У меня просто это... Он вышел, и все. А у меня зарядка села, просто пипец. О! Это что, щит? Ребята! Это что? Это храм какой-то. Заходи, только там ловушки. Там темно и ловушки. Это что, ребята? Сделай творческий режим, потом поставь факел, потом все будешь видеть. Оу, щет, ребята. Аликосу повезло. Это что? Я здесь тогда буду жить? Да, ура! Теперь ты наконец-то не будешь тратить дерево. Хотя стой, там ловушки есть. Там нить есть, нить. Ну, тогда дай мне вообще... Сделай мне... Сейчас, ребята. Творческий. Это вообще жесть. Это вообще прям повезло. Дерево не будешь рубить, а тем более там еще, знаешь, что будет? Там еще немного золота будет. Ну, по-моему, да? Ну, Да. блин, это просто жесть. Сейчас я тебе покажу, где эти ловушки. Потом, когда ты в следующий раз так заспамишься, будешь знать. Дай-ка. Ставь факел, это темно. Там может быть нить, осторожно. Там может быть нить. Здесь ничего, а здесь... Рычаг. Там двери открываются, там двери. Открывай все, прям все. И все открыл. А теперь иди в какие-то в комнаты. Стой, там опять ловушка может быть. О! Вот. А что она делает? Стреляет. Какого лешего? Но ты все равно это делаешь. Ты все равно в творческом режиме. Поставь факел. Сундук. Вот у нас. Нам повезло. сундук. А теперь обратно выживание делай. Ты думал, это будешь, да? Ой, блин, что я делаю? Я запутался. Не, но это не буду я брать. Это там скучная вещь. Тем более мне надо деревню найти. Да? Ну хотя бы железо возьми и сделай кирку. Хорошо. Как вы думаете, тут есть мелочь или нет?